Какой-то маленький арбуз. О! Сейчас папу разыграю. То, что надо. Вау! Вау, отлично! Что это такое? О, испорченный арбуз? Софийка! Папа, это же слайм! А вот настоящий арбуз! Угощайся! Сейчас приготовлю вкусное мороженое и разыграю Софийку. София, иди кушать мороженое! Заходи, заходи! Ого, какое мороженое! Какой знакомый запах! О, это что, плей-до? Папа! Да, это плей-до! Разыграл тебя! Жаль. Не расстраивайся, Софийка! Угощу тебя мороженым! Спасибо, папа! Пожалуйста! Фрэнк, ты это видел?
Надо меньше смотреть телевизор. Папа, ну это же я! Папа! Ну что, Софийка, ничья? Ничья!